Он такой же, как мы. Любит, плачет, грустит и смеется задорно. Но такой он один. Это гений, бесспорно. Он родился, как все мы на свет, и идет, поднимая свой флаг. Ничего необычного нет. Просто в деле своем он мастак. Он влюблен в свое дело и в жизнь. Вот и весь его страшный секрет. Для него биатлон значит жить, даже если нет долго побед. Он, как мы, человек, и ошибся по жизни не раз, но, вписав свое имя спортсмена навек, научил он, быть может, чему-то и нас. Thank you.